Отогреваем фильтр. Машина, скорее всего, замерзла. Стук уже прекратился. Стука нету. Так что можно вздохнуть спокойно. Это не форсунки, не двигатель. Это компрессор. Примерз. Сейчас посмотрим, воздух будет качать, не будет. А ну, газни немного. О! И ничего не стучит у нас, оказывается. И воздух закачал. Ну, сейчас еще один чайничек прокипятим, отогреем и в путь, в дорогу.